Всем привет, друзья! Сегодня буду готовить вкусный и интересный салатик. И для этого мне потребуется один свежий огурец, один маринованный огурец, яйца, крабовое мясо, креветки, сметана, хрен и майонез. Ну что же, начнем с креветок. Отправляю креветки в кипяток на несколько минут. Выдерживаем несколько минут и дальше будем чистить. Далее вытащила из кипятка креветки и начинаю чистить. Креветки в кипятке не больше 5 минут должны быть. И чистим. Ну, смотрите, с икрой попала креветка. И чистим. И вот в тарелку складываю. Вот почему-то люблю покупать креветки северные. У них мясо намного вкуснее, чем у королевских. Хотя королевские намного дороже. Вот, быстренько чистим. Ну, вот так будем чистить. Почистишь, и есть остается совсем немножко. Такие вкусные креветочки. Мясо совсем немножечко остается, когда все почистишь. Креветочки почистила и продолжаю дальше. Маринованный огурчик нарезаю полосочками. Так, разрезаю. И нарезаю полосочками. Вот такими полосочками. Еще вот разок вдоль разрежу, вот так, и вот так нарезаю полосками. Добавляю в креветки. Далее нарезаю свежий огурчик. То же самое полосочками. Вот так разрезаю вдоль. И нарезаю полосочками. Вот такими. Далее натираем яйца в крупную терку. И добавляем ко всем ингредиентам. Продолжаем далее. Крабовое мясо разбираем на волокна. И добавляем к салату. И вот так продолжаем. Ну что же, салат, друзья, практически готов. Все ингредиенты мы подготовили. И теперь нам нужно подготовить соус. И для соуса потребуется 2 ложки сметаны, 2 столовые ложки. Далее потребуется майонез, 2 столовые ложки. Неудобно, не могу этой рукой работать. Так, 1. И
еще одна. И потребуется 2 чайные ложечки хрена. Одна и вторая. Все хорошо перемешиваем. Вот такой соус остренький получается. И заправляем салат. Хорошо перемешиваем. Обалденный, друзья, салат. Но здесь, конечно, ингредиенты очень такие вкусные. Соус такой пикантный. Крем добавляет свою изюминку. Получается такой остренький, хороший, вкусный салат. Очень вкусный. Солить такой салат не нужно. Потому что здесь и огурчик такой маринованный, и горчичка, не горчица, а хрен. Здесь всего хватает. Так что солить не нужно. Салат наш, друзья, готов. Получается, как всегда, вкусным и красивым. Просто рекомендую приготовить вам такой салат в праздничные ваши дни. Не пожалеете. Очень и очень вкусный. Желаю всем приятного аппетита. Желаю здоровья, благополучия, всего самого-самого доброго вам, дорогие мои. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте лайки. Всем пока-пока.